Стри колеса везуть твоє тіло, а два колеса везуть твою душу. Тобто отак вот можна сказати. В гостях у байкера програма Земляки ЮЄ вперше і попри попередження на хвірці без ризику для себе. Дмитро Боровський більше відомий на прізвисько Кареєць. они бороды, они довгого волосся. а ж байкара видно сдалеку. Тот же загар. Вот если на лице, например, если одевать либо бандану, одевать, либо очки, да, от, ты едешь на встречу солнца, все у тебя обграет лицо, а от очков сами стали, от банданы, все, или от шлема, когда шлем одеваешь, у тебя это от, от, ты от загорелое, а тут белое. Опять же, по загару, по рукам, например, ну вот видите, я вот ехал, у меня получилось, так уже что сходит, а, в перчатках ехал, у меня вот от дырок от этих Просветилось. Тоже як я зайшов в одно заведення, позасижу, так руку держу. А мені там на касі говорит, а ви байкер? Так? Да? А я так цивільно одет, думаю. Ти я хочу, відкуда ви узнали? А да у вас такий загар на руках. Байкерський стеж Дмитра невеликий. Нинішній сезон лише третій на його рахунку. І говорить Дмитро, на щастя. На його глибоке переконання для мотоциклістів має бути встановлений віковий ценз. На двох колесах починаєш їздити з умом тільки після 30 тому зовсім не шкодую, що нема мотоцикла у юності. Тепер, проте, їх у нього два. Туристичне таке ендуро, але на ньому дуже удобно. На ньому дуже удобно їздити. Чому? Тому що, як вважається, можна так сравнити з машиною, чуть в ньому внедорожні качества такі от є. То есть можно где-то по грязи проехать, не в жесткой, конечно, но по грязи где-то по песочку, через какую-то речку, на нем уже проехать. В принципе, вот все практически путешественники вот выбирают в основном такой вот стиль эндура. Там есть и КТМ, и БМВ, там Ямахи есть, еще там. Вот. ну, БМВ это самый такой продаваемый в мире мотоцикл. В нем практически есть все. Все, что тебе надо. Э там и датчики давления, и сколько бензин расходы, все там, чтобы ты вообще не отвлекался, ни в голове, ни, постоянно не, не думал, так, какое у тебя там давление, сколько у тебя бензина хватит, сколько чего-нибудь. Вот, очень качественно сделан, очень классно сделан. Металл здесь вообще крепкий, я на нем упал, думал, что вообще он мне два раза взлетал, так вот переворачивался, но я собрал все, что есть, завел и на нем доехал. Ну там гидравлика у него есть, можно его и мягче делать, и жестче делать, и в спорт режим можно переходить, если классные такие европейского уровня дороги, можно там них отжигать, или там по горам, когда ты начинаешь ездить, клонить его уже. То есть он очень классно стоит на дороге, очень классно. Этот мотоцикл Kawasaki Vulcan Voyager. В принципе, я его взял для чего, чтобы ну, вместо машины ездить по городу, где-то в пределах там области, наши дороги не позволяют нам, в принципе, далеко ездить. Все намереваясь, думаю, может, там в Ужгород у нас скоро фестиваль там будет в Ужгороде. Но что-то так жалко мне его. Этот сев і поїхав куди треба, взагалі, в любое время. Він не боїться абсолютно нічого. Ні ям, нічого не боїться. На нього везде і всегда. Вірний сталевий кінь у наліпках, не наче у бойових відзнаках. За ними можна простежити ледь не весь байкерський шлях. До якого клубу належить, на яких фестивалях побував, з ким потоваришував. Видають мандрівника і спеціальні скрині. Кофри вони обязательно нужны. Почему? Потому що сюди помещаются всі ті вещи, які нужны тебе в путешествиях. там и огнетушители, и пластыри, чего-то только нет, и аптечки, и вещи личные, например, там палатки, там матрасы, все дела. То есть это очень нужная вещь. Ну еще вот а, то, что лично мне на БМВ нравится, вот это железный кофр, они спасают жизнь при падении. В том году я один раз так сильно упал, начался на был такой сильный боковой ветер, ливень был, новую дорогу перед Харьковом постелили. И я не знал еще, что нельзя наезжать на разделительные эти полосы белые. А постелили полосу, она, не знаю, как, будет, как пластиковая, что ли, не пойму. Я на нее двух, двумя колесами наехал, и меня вот резко развернуло, я упал на бок. И меня только по асфальту потянуло. Потом мотоцикл оттолкнул от себя, и он уже сам начал летать. Кофры, да, побили, все, мотоцикл сам целый был. Я вообще встал, мне метров, не знаю, там 20, там сколько там, я как лодочка по воде на спине а, пролетел, встал, гиперка. Ни синяка, ни царапины, ни никакой боли. Все нормально, все классно. Встал, что завел этот мотоцикл, поехал. На штатной ситуации трапляются не лише через негоду. Часто густо, чи дороги стают затесными, чи культура кутыльгая. Мы едем, и навстречу едет нам тоже байкер. Поздороваемся. Обязательно кто-то, если остановился или там что-то делает, подъезжает спросить, там, например, что у тебя нормально, ненормально, как дела там. Ну а кто еще так поступает? Только близкие люди. Поэтому мы, мы, как бы, братья, и мы этим дорожим очень сильно. Мы этим отличаемся от всех остальных, особенно от автомобилистов, Все, пусть они как бы нас не, обиж... ну, не обижаются на нас. Но это таки и есть. Потому что мы более здесь сплоченные. Сколько вот раз наблюдал, вот недавно, еду через комброд, спешу, готовлю к своему дню рождения, все. Стоит девочка, там, де у нее, все пытается открыть колесо. Я стою, там она пробку создала. 23 машины мимо проезжает. все показывают пальцем, улыбаются, никто не останавливается. Не буду себе вешать медали, но у нас больше понимания в этом взаимопомощи. Остановился быстренько, крутанул это колесо, хотя я его уже не крутил, на лет 15. Вот это нас отличает от тех людей, которые едут в коробках, которые сами по себе. Им ничего не надо. Их окружающая среда не интересует. Их интересует то, что у них есть в машине. Все. Мотоциклы не дарма с конями. З місця у карьер. Так начался и у Дмитра шлях мотомандривника. Первый мотоцикл, такой Кавасаки, вулкан у меня был. Увидел, что-то я загорелся, сразу у него сел, не умел ездить, ничего. Сразу его купил, втихаря домой привез его. И вот так вот с этого гаража, вот метр, метр за метром, реально сидя на мотоцикле, вот так вот выталкивал Маю місяце, я вже потіші прадіського мог потяг по чешу їздити. Вже того ж року байкер подався за кордон Європою через Польщу, Німеччину, Францію, Іспанію, Португалію і в Африку. Подивитися на Мороко, показати себе у Сахарі. 14 тисяч кілометрів за 27 днів і скрізь свої національні особливості ставлення до мандрівників на мотоциклах. Там бывает там, едешь, задумаешься о чем-то по автобану, едешь, займешь там левый ряд. но и тебя никто не подгоняет, не сигналит, не, не маякует фарм, что типа Отстану, свали отсюда. Такого как бы нет. Более уважительно. Единственное, что по Европе ехать ну, по автобану, ну чуть скучновато. А, да, дорога классная, быстренько засыпаешь. А, практически по обе стороны практически один и тот же пейзаж. Когда заезжаешь, там уже в какой-то там... Столицу, города, между городами там вот ездишь, да уже как бы более прикольнее. А в Африке, конечно, вообще все по-другому. Покрытие просто обалденное, неимоверно. Я думаю, что Африка это вообще разруха, нет. Полиция, отношения к байкерам просто изумительно. они вот как будто нас не видят. И с Европы очень много людей туда заходят, а в Африке именно покататься потому что там ну, клево. Конечно, не очень-то приятно, когда там комары тебя кусают, эти москиты. ужасная вещь, ужасная. В принципе, вот в Африке народ как бы с интересом на тебя смотрит, все, но многие такие на тебя смотрят как на жертву, потенциальную жертву, чтобы себя украсть, чтобы тебя там с тебя стянуть. Сразу только где останавливаюсь, народ подбегает, дай денег, дай денег. Им объясняешь, уже я путешественник. Вже цього сезону до африканских вражень додалися кавказские. Ендуру Дмитра Карейці залишив свій слід на дорогах Дагестану, Чечні, Осетії, Грузії. Країни мандрівникам на мотоциклах найбільше запам'ятовуються дорогами і поведінкою на них. Ну, чувствую себя космонавтом, ну, реально там все набегают, там фоткаются с тобой, там все оруда да, привет, там все. Ну, супер, конечно. Некоторые нюансы, они там джиги такие горячие ездят как попало, то есть обгоняют тебя, кто-то на КамАЗа с тобой пытается гоняться. Но все это не со зла, есть, в Чечню вообще заехали, там я вообще обалдел, едешь по дороге, реально машины так вот съезжают, чуть ли не на обочину, чтобы тебя пропустить. Ты даже не маякуешь, ничего, мы просто вот едем аж неудобно перед людьми, потому что по обочине уже едут. И уже шею такую накачал, потому что едешь, каждому спасибо говоришь. Мотоцикл у випадку Дмитра Карейця не розкіш, а с здійснення мрій. У подорожах він не рахує кілометрів. За нього це робить одометр. А мандрівник набирається вражень і з ними досвіду. Когда я после Африки приехал, все равно есть родина, все равно славяне. Мы очень гостеприимные люди, очень добрые мы люди. Отзывчивые. Ну сейчас планы, как бы, есть смотаться и в Монголию, что никак не могу вырваться. Но надо, надо ехать туда. Уже задача поставлена, надо доехать до Монголии. В Корею хочу съездить обязательно. Не зря, корея, надо там быть. Конечно, неинтересно попадать в такие страны. Там на поездах, на самолетах. Надо на транспорте на своем. А кто на джипах, кто ну, Я на мотоцикле. Я думаю, это будет прикольно. Намного запоминающийся Это ночи в палатках. Это вообще супер, конечно. З поняттям Свобода Дмитро визначився, коли сів за кермо мотоцикла. Ось вона кілометри з під коліс і вітер назустріч. І сам стаєш, не наче вітром.